Приветствую всех на своем канале. Меня зовут Валентина, и сегодняшнее видео у нас пойдет о такой траве, которая растет у нас под ногами и является лекарством. Такая трава называется чебрец или тимьян. Это растение обычно цветет в мае месяце. Темно-фиолетовым, бывает голубым цветом. Мы его собирали в мае месяце на чистой, не загрязненной территории никакими выхлопными газами, какими-то с предприятий там веществами вредными. Мы собирали на Южном Буге, в том месте, где я родилась. Вот. Место очень чистое, скалы. И вот насобирали мы его очень много. Уже какую-то часть из этого чебреца уже раздали людям лечить. Это трава, которая внушает доверие. Эта трава использовалась еще очень давным-давно древними людьми, когда не было никаких лекарств. С этой травы делают, вот давно еще даже меня лечили пертусином. Это дешевое такое лекарство. Тоже основа этого пертусина идет чебрец, настоечка чебреца. Вот такой вот пертусин. От кашля. Дети его любят пить, сладенький. Вот чай, фиточай сердцево-судинный. Тоже в этот чай входит в его состав чебрец. Очень много здесь трав, но в том числе и чебрец. Вот. На ночь его пью, очень хорошо. Так, ну что можно сказать? Почему мы так увлекаемся чебрецом? Чебрец – это трава, которая, так бы сказать, и повышает давление, и снижает, то есть нормализует давление. У людей, у которых пониженное давление, если выпить чашечку, полчашечки даже чая перед едой, где-то за 30 минут до еды, давление будет в меру, поднимется, у кого низкое давление, у кого же высокое, сосуды расширятся, давление, значит, станет в норму. Оно и повышает, и понижает давление. Нормализует. Это вот одно из таких хороших качеств чебреца. Оно является противовирусным, а также противогрибковым средством. Оно тормозит развитие микробов всяких, тормозит или даже убивает эти микробы. В чебреце находятся такие полезные вещества, как тимол. Это вещество противовирусное. Противовирусное, даже вот делают с него эфирные масла. Этим эфирным маслом, если помазать герпес несколько раз в день, уменьшаются болевые симптомы герпеса, просто как маслом капнуть и все. Вот. И потом быстрее он излечивает. Чебрец у нас находится, так бы сказать, лекарство, которое у нас находится под ногами. Вот что я его перебираю, почему я его перебираю. Потому что собирали, жарко было. Вот, и мы его собирали без корешков, нигде нет корешков. Но оно тогда было, конечно, цветущее такое, и листики были, и очень такой яркий цвет. Вот особенно вот этот вот пучочек очень красивый. Вот, ну его где-то попадался нам полынь, потому что у нас тут помощники были, и маленький Николай помогал. Вот, еще там знакомые помогали, детки. Вот, мы его собрали очень много, 2 таких нормальных мешка по 50 килограмм было. Вот, высушили его в темном месте, на сквознячке, на чердаке. Сушился он в нормальных условиях, не при высоком градусе температуры. И вот я его перебираю. Этот, который идет прям с цветочками красивый, я его буду обламывать. Вот, и вот так вот все это у меня пойдет на чай. Я смотрю, чтобы никаких тут не было, бывает попадает какая-то травка. Вот это пойдет на чай, вот такие вот идет, здесь будет чай. А то, что я уже вот тут еще немножко поперебирала, это у меня пойдет на ванны. Я буду заваривать ванны с морской солью еще, и очень хорошо где-то минут 20 посидеть в этой ванне, она успокаивает. Чебрец тоже чай обладает успокоительными свойствами. На ночь, когда выпиваешь чашечку чая, вот он, кстати, заварена чашечка чая чебреца, но я его завариваю не в крутой кипяток, а где-то градусов 70 температура воды, и я вот завариваю, потом процеживаю. Уже листочки и цветочки я уже отсюда выбросила.
минут 15-20 настоялся, и тогда уже можно принимать этот чай. Употребляю его без сахара. И еще я хочу сделать его, тут у меня много, еще поперебираю весь этот чабрец, и буду делать еще подушечки. Очень хорошо делать подушечки с чабреца. Можно туда чабрец, лаванда у нас на огороде растет. Вот, но в этом году не собрали мы цвет лаванды. Вот. И подушечку эту сложить под подушку, зашивать ее и ложить под подушку. И вот этот аромат, он успокаивает, человек быстро засыпает и хорошие сны снятся. Вот такая у меня предстоит работа. Вот, поэтому работа есть, нашьем подушечки. Можно просто какие-то маленькие талисманчики такие поделать, тоже где-то положить в комнате, чтобы чабрец был. Можно поставить, у нас еще средства хорошие, тоже вот чабрец, там, где крупы на кухне, чтобы моль не заводилась. Можно в шкафу повесить маленький такой мешочек с травой. Вот, я, когда в Польше была, там у Иры, то у ней с лавандой мешочек тоже, когда плохо засыпаешь, то берешь тут у лаванды более такой острее эфирный запах. На даче много насажено, мы шли к речке, выкапывали чабрец, вот, привозили и садили. У нас полянка очень хорошая, и всегда любим пить чай. У нас там и мятка, и чабрец, и мелиса, и душица, в общем, все, что есть, можно, все тащим туда. Больше таких лечебных трав, чем других каких-то, ну и цветы, конечно, есть. Вот, ноготки, календула, вот это все есть. Вот, так что хочу сказать, но если свежего нет, я вот упустила, можно было и заморозить чабрец, тоже взять, порезать цветочки и в морозилочку, тогда он как свежий. Но собирали, сушили в селе ее, морозилка там небольшая, вот, то будем пока пользоваться вот в таком сухом виде. Немножко меньше эфирных, но все равно вот под подушкой у меня есть тоже там лежит подушечка, но еще не шила нормально, а так в наволочку положила, она есть. То запах есть, конечно, переворачивается, оно трется и хорошо. Знаем, что чабрец очень хорошо помогает при простуде. Мы проверили это, когда коклюшем болели. Он помог. 3 месяца кашляли, но спас нас, можно там, говорят, и полгода кашлять. Вот такие приступы очень сильные были кашля, но чабрец нас спас. Кто-то нам подсказал, или мы вычитали, тогда уже много литературы читали. Вот, и чабрец нас спас. Поэтому мы доверяем этому растению, который находится у многих под ногами. Кто-то собирает, кто-то знает, кто-то не знает. Он еще называется тимьян. Его употребляют как приправа к блюдам. Еще тимьян или орегано, по-моему, не буду утверждать, но знаю, что тимьян это точно. Вот, как приправу к мясным блюдам. Так что вот такое у меня видео коротенькое про чабрец, который должен быть, я считаю, в каждой аптечке дома, так как какое-то обезболивающее, там анальгин или еще чего-то. Вот и чабрец должен быть у каждого в аптечке, ну не в аптечке, а где-то в торбочке или в бумажном пакете хранить. И все, на этом буду заканчивать. Всем желаю здоровья, потому что болезни это и плохое настроение, и деньги, конечно, в аптеку идем, несем. Поэтому лучше быть здоровым, лучше для профилактики выпить стаканчик чая успокоительного, вот, чем идти в аптеку и покупать таблетки. Все, всем желаю здоровья, всего доброго, до новых видео, до свидания.